Зачем тебе нужна наша баня? Если ты такой же скуф, как я, и у тебя нет бани, тогда тебе к нам, баня зрела. У нас широкие полки на 80 сантиметров, анатомический полог сбоку, осиновая вагонка на стенах, можжевеловое и соляное панно, проливные полы с трапиками и красивое обрамление печи. Также в комплектацию бани входит стол, телевизор, холодильник, большие полки, выдвижные ящики, шкаф для одежды. У нас есть шкаф в бане. За стеклянной дверью находится парное помещение. Вот такое красивое обрамление печи из плитки. Более подробно в нашем телеграм-канале. Подписывайся.